Ну вот, я встал, хотел вам так вкратце показать мою мастерскую, стол. Вот, мой столик, значит, кусачки, массачки, освещение одно, освещение второе сверху, микроскоп бинокулярный, с двумя режимами 20 и 40 Град. Машинки, машинка чисто на проводе, машинка на приводе, бормашинки. Значит, ну, если вот с обратной стороны смотреть, куча проводов, значит, они отвечают за разное, прежде всего, за подогрев топливного бачка, за горелочку. Там вентилятор даже стоит летом, как-то прохлаждался. За освещение, за компрессор, который снизу у меня стоит в пакете. Ну, вот такие вот вещи, как бы все до мелочей смысла тоже нет. Все это рассказывать. Каталоги, образцы цепочек, мой прокатный станок, моя самодельная муфельная печь. Ну, давайте я открою, покажу. Я ее, в принципе, не так давно сам сделал. Благодаря моему братишке, он мне посоветовал. Значит, как она устроена? Она абсолютно самодельная, сделана из белой глины. Керамзит, тены, они внутри в печке идут. Ну и, конечно, это все работает с помощью термоконтроля. Термоконтроллер, вот он у меня стоит. Электронный цифровой термоконтроллер, который регулирует температуру. Тем самым я отливаю поки. В принципе, неплохо отливаются. Всем известный прокатный станок, вальцы китайские. Ну да, китайские. Служат, в принципе, хорошо. Главное вовремя смазывать, и все будет отлично. Ну, столы для второстепенных работ. Вообще как-то они у меня работали, учились ученики. Ну, как бы в свое время тоже набрались знаний. Как бы пошли дальше уже.